Привет, это Лена, книги и котики, и наше утро начинается с погляделок в окно. Сегодня все утро шел снег, и, конечно же, хвосты сидели и смотрели, как он медленно падает. Это Пуговка, Мышка, Пуговка и Арсений. Пуговка считает, что Арсений ее папа. На самом деле он ее приемный папа, но я ей об этом не рассказываю, чтобы не расстраивать. А тут снова рукавичка под рукой. Здравствуйте, рукавичка. И Пуговка пытается украсть карандаш для заметок.